кстати, а в чем разница? Я так понял, мы сейчас пройдем. Не скажу, не мерцать на их всякой хренью рисует. Мне сейчас по кругу буду водить, маленьчиш. Чтоб сразу сюда не нарисовать. Он же я не пропустил его в этой траве. что ж не сходит солнце нет не сходит а ну под этим приводит в упор и в память сторону шум вибрации сотни. показник приводит это в... кишения на первые 100 градусов тип Ты хочешь попробовать проводы все эти данные? И бадзай, чинбад. Так, я в принципе то... Я так понял, где-то я уже промазал. Бо оно ведет прямо в сад. Ладно, давай к саду сбегаем, потом обратно побежим. Я сомневаюсь, что-то в саду буду, скорее всего, промазал. Если было то, что -то, типа на этих камнях бы. Надо назад бежать. Так, ну все, он начал вторую серию, но сейчас у меня там еще минут 30 есть, так что еще одну серию можно прописать. Ладно, вон назад. Солнце еще пока не сходит. Еще думаю, что на опоре тоже что-то может быть. побежал. Ночь. А. Может и бежать никуда не надо. Кусочек лектарки, подказку с притчей, найдите ключа в Ночью туда туда а что если вот там подавиться mm, боже мой мы не сейчас прочитывать это бежать с туда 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 к чему бы это сюда сюда я не пойму в чем разница а тут есть тоже на ночной что ли все привозят туда, да я только шапов. Не, не сказал тут четыре ключа. Сейчас трохи его предлагаю вообще поломать. Помажешь хоть на пиксель? Бежу в чистое поле. 70 цент на лампу я быстрее до конца карты добежу Мы сейчас на дороги дороге и обратно будем бежать бежим сейчас раз притчу пошукаем почитаем так все-таки мне понадобится Блин, ну вроде бы тут должно быть шесть. Ну ничего не видно. Ни ключа, ни черта. Что я? Он бежал я далеко. Ладно, возвращаемся на притчи читать буду. А пока бежим с Дима Да. Не вон реально. То есть на одной из маршрут не показывает пожально. День в одно направление. А что значит за, за звездами? Иду, иду за звездами. Хм. Странно. Все два маркировки находятся. Еще две. И того их три. По крайней мере, те, что нашел. Может, еще спрятан. Ночь туда. Солнце туда, там я нахожу. Там я нахожу. Ладно, пошли читать снова. Будем этот ребус разгадывать. Может, кто-то уже из вас догадался. Я сейчас поки що не досоображав що там. Так, одного разу в нічному лісі дівчина на міня. З думку дивна річ. Вона раптом не може бути, щоб у мене не було батьки. Мабуть, я їх просто забув, але надаруйте які. Не знаєш куди йти, йди до світла. Я завжди так роблю, відповів мандерник, струшуючи попів зі своєї голови, щоб курилося. Світрсоном здивляюся на сході крізь столбур, де побачився промені сонця що сходило. Мабуть там і дід вирішив дівчини. Весь день сонце вказує шлях, то вечір сховається. Що місяць роз... губа постоявши дівчина з плечами і пішла за місцем проте на рынок. Наступну до сонця буду йти, доки не знайду вишавана. Шість діпс світа саме бокала лісом. Чергуючи сонце і місяць, змінюючи напрямок. Доки не вийшов на галявину, залито примарним світом. Даруйте, звідки є це світло? Я не бачу. Не... Я не солнце, а не месяц, а на Будду, который слухал музыку, за еще буду, сказал пальцем в небо, я повернул девчонка взяла в горы, побачила над собой сирки, и она посмехалась. Какая гарная музыка. Так что я еще музыку должен по или зеркалы Даже если так, то я типа сначала туда-туда, потом еще и музыку. Зирки, зирки. что-то не пойму. Ладно, пойдем. Чем тут зерки? Музыка зеркалы Тут надо далеко бежать, да. Twitter. Все ну, да, Кстати, я мог просто пропустить. Ну что ориентироваться? Там, ну блин, ты нафиг своим шестом. Я... Отлично, ты еще не так зависли. Прямо так, в игре показываешь. Появилось А, -а, -а. Почта Монголии. Тут ответ на твое запитание. эксплуатации закон дата останется заправкой картриджа пришвы на 2058 и все равно а це я нашел а мне надо ключ найти ладно пошлите со солнцем побродим там мне ключ еще найти надо и правда да, и ты недалеко если не путаться. А, нет, там сейчас за им дважды. Тут не. Сюда за месяцем. Стоп, что? Не понял. Это вообще ни одна сюда не ведется, так понял. что за фигню я нашел я сейчас чисто случайно что-то найду Класс я привил к себя. Это вещи более бесполезные ховал. яких не видно странно что за фигня была найдена ой блин это да такого омочка, конечно раньше в википедии порылся или в интернете поискал так надо осознать более места проверять так как не только пустые могут быть вказывать ну. ключ от сейфа Диплом на расстоянии начинает реагировать. Музыка. что и звуки какие-то. Насадка какая-то. Для джилет. То есть можно есть такое расстояние побегать. Ладно, давай сходим на солнце. Дважды на солнце пойти. Ну, уже третий нашел. тоже бегать не надо, потом дальше по-любому ничего не было. там полява на есть. Раз мы работаем на дальних дистанциях, будем просвечивать дальние дистанции. Может что-то и найдем. Но я ориентируюсь только на эти показания, показатели, потому что... Потому что, по-моему, пришел оттуда, откуда начал. Может, я не то сейчас ищу? Может, теперь хоть коробочка надо? По-моему, уже на все поле прибегал другого указателя на бежал. И добежал. Что за все равно ничего не пойму. Если здесь нету этого ключика, тогда где он есть? Что-то там. А, дождь. Якость ту коробку нашел. Ну, коробку было проще найти. Это... Там более явные были указания. По картам я ориентируюсь больше, чем по ребусам. Или даже по таким головам. И место сейчас заканчивается. Что мне больше нравится? 10. За 20 минут должно быть, по идее. Так, у меня значит еще минут 10. А иначе на сегодня. Это вот, сгадал бы кто-то эту чертову головоломку. Было бы проще. А так мы не бегай теперь. жирые косы и ищи указания. Если там ночь показывала на почтовый ящик, то дневные знаки должны были показывать на этот. На ключ, по идее. туда бежал туда бежал прибежал а что туда ну, я, по идее все выдать в одно место почему тут так близко еще один Да, где это где-то далекое расстояние было. В этом поле уже ничего нет. Значит, конечно, она ведет в тупик. не понимаю. Да, у меня силен, можно в таких поуребусах. А я, конечно. Хотя, вроде бы, особо не туговато, но... Но дается в данный момент мне все. К чему эти звезды, к чему? А если на ночь пойти? Что день теперь сюда показывает? Да, они довольно близко. Кругами хожу. Даже если я кругами хожу. Тут же не написано где. сразу так фонарь бьется опять я выхожу на эту дорогу а звезды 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 я могу до конца карты добежать ориентируюсь на звезды тут знаков больше чем я думал Указатели этих Ящик черта нашел. Бессмысленно мне сейчас читать, все равно не догоню прикола. Хм. Но смотреть пока ответа не буду. В Википедии еще подумаем. Освобожу место. Не трезвую голову думается лучше. Вот где оно? Нет бы, дед, чтобы где-то в коморке Своить туда ключ А даже загадками поотправлять Тролль еще тот был, походу, дед, при жизни Туда и туда, да? То есть ты это указываешь мне. Вот сюда и ты. Когда там есть то, да? Идем сюда. Видим это. Идем сюда и по идее видим это. Нет. М -м -м. Оно находится аж вот здесь где-то. Я уже его потерял. Вот откуда цей знак? Как на него выйти? Тут даже не указывает эти указатели. Ты что, только что на усили начал писать? Момент. Нет, все нормально. Ну ладно, идем просто по указанию. День, ночь. И типа середине между ними. Звезды укажут путь. И нет. Ближайшие места, где я предполагаю, что могут быть закопаны, это такие открытые поляны. И ну нет, там ладно, бежим до следующей камня. опять пробегаем до кучи камней возле которых я уже был не, не однажды может куча не та конечно а может и та вот такая вот зараза